Приветствую всех любителей Hyundai Tucson на своем канале. Сегодня хочу с вами обсудить, рассказать, показать, попытаться объяснить такую вещь. В общем, столкнулся я с шумами, со стуками в ходовой, в передке, в стойках. Ну, стойки, как бы, само собой, машина старая. Гупали-стукали, опоры гупали-стукали. Поменял опоры, поменял стойки, резинки, ну все, что можно было по ходовке, по передку поменять, поменял. Стуков, соответственно, естественно, стало меньше, но при этом остался стук с правой стороны в районе опоры передней, верхней. Причем стук этот диагностируется только на ходу. На стоячей машине его диагностировать практически невозможно. То есть, когда едешь, небольшие ямочки, стук-стук, губ-губ, что-то, ну, какой-то такой неприятный стук отдает в правый передний стакан. В общем, в чем оказалось дело? А дело оказалось в следующем. Если вы откроете капот, то посмотрите, что передняя подушка двигателя нашего с вами любимого G4 EC, она гидравлическая. Вот. Выглядит она вот так вот. Она как раз крепится к правому лонжерону. Имеет она вот такой вот вид. Здесь такой ограничитель. Вот она гидравлическая, это новая. Вот. И, собственно говоря, от времени вот эта вот часть резиновая, она немножко проседает. Просто сжимается, так сказать. Она может даже у вас не течь. Она просто дубеет, она не выполняет свою. То есть вот эта задача штуки, она как амортизатор работает на двигатель. И на вот этих всех маленьких скачках ограничитель упирается в металл, и просто вот этот бах-бах идет, ну, мотор бьется об металл. То есть чем это чревато? Ну, как, во-первых, неприятные шумы, трудно диагностируемые, стуки-грюки. Ну, еще и двигатель немного перекашивается, поэтому было принято решение мною заменить вот это дело. Подумал купить, вопрос возник, ну, наперед забегу, скажу, что после замены подушки все это прекратилось, благополучно машина шепчет как часики, ничего нигде не стукает, не грюкает. То есть подушка внешне старая, совершенно целая, не течет, ничего. Единственное, что она просто просела, прожалась, ужалась, уселась. То есть кто-то это лечит, подкладывает сюда какие-то шайбы, ну это бред, горячка, я считаю, как бы. Ну вот, было принято решение замены. Опять же, вопрос стал, покупать ли оригинальную подушку, либо же покупать подушку, ну, то есть какую-то аналог. Почитал я отзывы, почитал я всякие описания. Собственно говоря, очень часто получается, что оригинальная, ну, не оригинальные подушки, они просто залиты резиной, то есть они, внутри у них нет гидрожидкости гидравлической. Все это просто обманка. И как бы когда ее меняете на не оригинал, получается, что вы сделали еще хуже, потому что если не оригинальная старая, она хоть как-то амортизирует, то не оригинальная новая зачастую не амортизирует вообще. То есть делается еще хуже. То есть это тот случай, когда, ну, есть, видимо, возможно, какие-то и не оригиналы доброкачественные. То есть они, ну, разница в цене между оригиналом и самым хорошим аналогом не настолько большая, что было принято решение купить оригинальную подушку. Она была заказана, это каталожный номер. Она была благополучно установлена. Меняется она достаточно несложно. Чуть-чуть надо вывесить двигатель. Ну, в общем-то говоря, вот такой вот вопрос. Если у кого-то вдруг возникли проблемы с какими-то непонятными стуками, грюками, которые вы не можете диагностировать, еще раз повторяюсь, звук передается в передний правый стакан. То есть, ну, она стоит спереди справа, по сути говоря. Вот. И вот такие вот вещи. Вот причина этого стука.
Если все остальное у вас в порядке, стойки, чашки, подшипники упорные, хорошие, и как бы казалось бы, что больше нечем настучать, но все равно что-то стучит, то вот это вот именно то, что стучит. Это происходит, еще раз повторюсь, из-за времени, из-за того, что резина проседает. Есть варианты там чуть-чуть ее подложить, какие-то шайбы под нее. Ну, вы сами понимаете, что это, во-первых, все ненадолго, а во-вторых, ну, короче, лучше поменять на запчасть такую, как нужно. И желательно, конечно, на оригинальную, потому что есть вещи, на которых стоит экономить, можно, а есть вещи, на которых экономить не стоит, потому как это дороже в итоге может обойтись. Вот, собственно, все, что я хотел вам сказать. На этом все. Спасибо за внимание. Удачи на дорогах. Всем мира и добра. Пока-пока.